Приветствую, друзья! На самом деле мне всегда было интересно, на что же способны беспроводные наушники ценой всего в $10. Сегодня в лице TRN AM1 нам с вами как раз и представится возможность во всем этом разобраться. Из достоинств производитель выделяет 6-мм динамический драйвер, хорошую автономность и защиту от воды по стандарту IPX5. Собственно, поехали! Получил девайс я аж 2 раза, и оба в обычном вот таком целлофановом пакете с одной единственной парой амбушюр, уже установленной на самих наушниках. К слову, это средний размер, так что мне бы такие вот точно не подошли. С полноразмерными насадками кейс, увы, не закрывается. Так что, если не повезет, то придется либо подрезать ножку самостоятельно, либо искать на просторах AliExpress уже укороченные варианты. Кейс у AM1 вполне стандартный, с очень средней по качеству петлей, зарядным Type-C портом сзади и 4 индикаторными светодиодами внутри. Сами чашечки имеют довольно своеобразный дизайн, сзади напоминающий бумеранг. Под логотипом компании тут разместили сенсорный слой для управления, где 2 касания ставят музыку на паузу, 3 вызывают голосовой ассистент, а удержание переключает треки вперед-назад. Управление громкостью, как и автопаузу, здесь, естественно, не предусмотрели. Небольшой по габаритам звуковод расположился на внутренней части устройства с выступом для удержания амбушюр и, конечно же, защитной матерчатой сеточкой. Ну а разговорный микрофон, как и положено, вынесли на самую нижнюю часть ножки. С его качеством вы, конечно же, можете ознакомиться прямо сейчас. Слушаем. Тестируем качество записи беспроводных ТВС-наушников TRN AM1. Вот, собственно, так они записывают. И именно так вас будет слышать ваш собеседник при звонке. Несмотря на то, что компенсационного отверстия я так и не нашел, при установке в ухо хруст мембраны отсутствует. Из кодеков мы имеем только самый базовый SBC, зато сигнал героя обзора держит очень даже уверенно. Задержка небольшая есть, но ролики на YouTube она смотреть, на мой взгляд, не мешает. А вот по громкости тут полнейший восторг. Поскольку слушать музыку мне приходилось максимум на 50%. Выше уже слишком становилось громко. Заявленные 6 часов это они, конечно же, округлили в большую сторону. На деле получается около 5 часов на одном заряде. Так что по запасу громкости они легко могут сравниться с чемпионами в этом деле от компании КЗ. Вот так вот, собственно, это все и выглядит. По измерениям у нас чуть более продолжительный относительно нормы импульс, небольшие расхождения между левым и правым каналом и искажения в пике, достигающие 1,4%. Фаза ведет себя более-менее приемлемо, а затухание на 30 и 60 дБ составляет где-то 74-98 миллисекунд с небольшими возмущениями в области низких частот. АЧХ же выглядит вполне естественно. Низкие частоты нам приподняли на 14 дБ с плавным заходом на середину, затем идет выделение области разборчивости и один продолжительный пик от 7 до 8 кГц для поднятия общей резкости звучания. Баланс, на мой взгляд, соблюден очень даже неплохо. Доминирования ни низких, ни высоких частот здесь нету. По звучанию, на удивление, TRN AM1 вызывают скорее положительные эмоции. Понятно, что из-за использованного кодека нет смысла рассчитывать на высокую детализацию или тщательную прорисовку сцены. Однако бас тут довольно текстурный, с неплохой динамикой, разве что глубина его могла бы быть и получше. Серединка в меру чистая, с небольшой добавочной массой и блюром. Впрочем, вокалу это даже немного идет. Нижнюю часть высоких нам хорошо так подсветили, так что всякие отзвуки перкуссионных инструментов очень даже слышны. А вот верхнюю их часть, наоборот, резко прибрали по амплитуде. В сумме никаких неприятных призвуков я здесь не услышал, а это уже немалое достижение в данном ценовом сегменте. На скоростной тяжелой музыке наушники тоже чувствуют себя вполне уверенно. Разве что чуток не хватает ритмической секции по уровню. А так, вокал правильно выделяется из трека, хорошо подчеркиваются тарелочки, да и на низких частотах вполне различимы некоторые детали. В плане характера это чуть смягченное, ближе к нейтральному звучанию, с легким уходом в мелодичность. Скорее строгое, чем музыкальное. Но, по большому счету, вопросов у меня к нему нет. Те же BGVP Z01, на мой взгляд, намного детальнее, резче, более выразительные и певучие. На их фоне герои обзора, конечно же, заметно мутнее, чуть ярче и куда менее сбалансированы. Но как за $10 это очень даже неплохо. В стилистике не вижу вообще никаких ограничений. Да, из-за кодека хочется чуток добавить резкости, но с точки зрения настройки модель легко отыграет металл, рок, джаз, разную электронику, этническую или авторскую музыку.
Понятно, что если вы сильно разборчивы, то смотреть надо совсем другой сегмент. А вот если вам нужны недорогие беспроводные наушники для фоновой музыки, ютуба, тиктока, книг или чего-то аналогичного, столь же щадящего в отношении качества, то TRN AM1 будут как раз самое то. Итогом больше всего беспроводные ТВС-наушники TRN AM1 радуют наличием водозащиты, хорошим временем автономной работы, запасом по громкости и очень достойным по качеству сигналом. В минусы же вынесу только лишь SBC-кодек и небольшие задержки в видео. Хотя второе тут следует, собственно, из первого. По звуку же модель меня, честно говоря, очень удивила. Да, деталей здесь заметно не хватает, есть ощутимое размытие по всему частотному диапазону, но вообще говоря, звучат герои обзора приятно и драйвово. Оттого, если вы ищете наушники именно в ультрабюджетном сегменте, то лучше TRN AM1 вряд ли что-то найдете. До хорошего звучания здесь, конечно же, очень далеко, зато нет каких-либо явных проблем со звуком, неплохое качество сигнала и просто гигантский запас по громкости. А на этом у меня все. Это были беспроводные наушники TRN AM1. Всем добра, всем пока-пока. Подписывайся на канал.